В начале новостного блока я, как правило, объясняю за название стрима, да. А название стрима звучит как движуха несется за глаза. Понятно. Название этого стрима скомпилировано из двух вещей. Из того, что сказал Путин на своей прямой линии по итогам 2024 года про движуху, да, и слов еще одного кадра, слов Бардаша, продюсера такого музыкального украинского, продюсера группы «Грибы», продюсера «Луны». Ну, в общем, таких вещей. Э, Да, где он в интервью Дудю сказал, что движ несется за глаза, ну и много там слова движ он повторял. Ну, движ несется за глаза, врезалось мне в память, и когда Путин сказал движуха, я сразу вспомнил Бардаша. Ну, в общем, сопоставили такие простые вещи, так появилось название стрима. Вы не поверите, я потратил там 4 часа своей жизни, ну, если это можно так назвать, на просмотр всех тех, блядь, итогов. Я уже выучил, какие там, блядь, ставки по ипотеке у них, какие там надои, в каких они количествах. Несмотря на то, что для того, чтобы это посмотреть, мне пришлось поставить во Flight симуляторе полет просто долгий, да, Microsoft Flight симуляторе, и просто лететь и вот таким образом, в общем, как-то попытаться на ускорении это все прослушать. Ну, в общем, было это вот так. Ну да, начал Путин сразу, блядь, с козырей. Ну, нужно, конечно, контекст сначала внести, да, что вот у Путина была эта прямая линия, э, ну, если это так можно назвать. Сомневаюсь, что она реально прямая. Ну, в общем, вот такой формат общения, прямая линия по итогам 2024 года. Почти параллельно, да, у президента Зеленского была итоговая пресс-конференция по итогам, да, пресс-конференция с журналистами по итогам его встреч в Брюсселе. Вот так совпало это по времени, поэтому как бы острая такая драматическая дуэль наблюдалась. Чего там было на тех итогах путинских? Во-первых, что меня сразу убило, что вопросы фильтровал искусственный интеллект. Ну, мы понимаем, что это был какой-то искусственный интеллект в погонах, наверное, целый штат искусственных интеллектуалов в погонах. В общем, и искусственный интеллект от Сбера под названием Гигачат. Это довольно забавно, если подумать. Ну, понятно, что это. Сомневаюсь, что там было хоть что-то похожее на искусственный интеллект. Но тем не менее. И начал Путин с таких козырей, что сказал, что как нам, это цитата прямая, как нам спокойно, так у нас застой. Все хотят какой-то движухи, как он говорит, движухи. А как движуха свистит у виска, в том числе и пули, свистит фляга, да, так нам страшно. Ну, не поспоришь. Интересно вот этот язык, да, движуха. Видимо, он не врет касательно того, что проводит много времени в общении с военными, потому что сленг такой, движуха. Сомневаюсь, что Путин, читая там газеты или бумажные распечатки социальных сетей, или где ему приносят папку с фотографиями с голой вечеринки Ивлеевой, там где-то проскакивает слово «движуха». Наверное, где-то он почерпнул ее из вот такой среды, что пугает, да, значит, это помешанность на войне, она это не иллюзия, а реальная помешанность. Это, кстати, был ответ на вопрос, вот эти слова, это был ответ на вопрос, как мы остаемся такими успешными и устойчивыми. Ну вот так, да. Потом там где-то были слова, ну, все я слушал на ускорении, особо там внимания не обращал, ну и на том вам, вы и тому должны быть рады, ну, в общем где он предложил, ну, там опять рассказывая свои любимые какие-то тактико-технические характеристики ракет и как мы их там строим, блядь, продолжили, как мы программы, но подчеркиваем, что это не советская программа, это типа наша программа, и я, как он говорит, лично принял участие в ней, интересно узнать какое, но это про ракеты, орешник и вот эта цитата о том, что он предложил дуэль технологическую в Киеве, говорит, пускай они все там в Киеве в одно место соберут и поставят комплексы ПВО. А мы туда запустим орешник и посмотрим, что будет. Ну, если подумать, то удачно здесь подходит характеристика, что он ебанутый, да, что он вообще маньяк. Отморозок, как сказал президент, уже потом на пресс-конференции в Брюсселе. Отморозок это удачно подходит, наверное, сюда, ну, тоже показывает его настроение. Было там пару вопросов на этой пресс-конференции от западных журналистов BBC и, ну это то, что я запомнил, BBC и NBC. Да, это были острые вопросы, ну, то есть журналисты пытались остро выпалить, там, ну, Путин наваливает, какие достижения, какие надои, какие там ставки.
очень, очень много было раз сказано слово ипотека и такой какой-то хуйни, которую, конечно, не очень хотелось бы слушать и тратить на нее время. Но тем не менее. И вот на фоне этих ипотек там встает какой-то журналист от NBC News и говорит ему, что у вас будет слабая переговорная позиция, вы не достигли ни хера никаких целей, блядь. И в общем, что вы собираетесь с этим делать, да? Ну и люди кончаются у вас и все такое. Ну а он им там отвечает, что вы не правы, ничего не кончается. Его там спрашивают, что там 8 лет назад пропал американский журналист в Сирии. Вероятно, как-то это связано с вашим людоедом Башаром Аль-Асадом, друганом. Не можете ли вы поспособствовать его нахождению, да? Он говорит, да не, это было 8 лет назад, там у них война была. Ничего не знаю, в общем, ищите своего журналиста сами. Ну плюс-минус вот такой острый разговор был. То есть, ну, скажем так, иллюзию, да, плюрализма мнений они пытались в этом смысле соблюдать. Интересно тоже, что постыдил он нас за колл-центры, чем, наверное, скорее посодействовал вообще популяризации, ну, в смысле легализации, легитимизации, не могу подобрать слово, одобряемости скама в Украине, да. Сказал, что колл-центры там в Украине возведены в государственный ранг и там воруют у нас деньги, да. Чего здесь только эти проходимцы и ждут, да, чтобы их в Москве деятельность заметили, и таким образом они как-то вписывались как одна из сил в Украине, которая противостоит России. Хоть там и таким позорным методом, просто воровством денег. Ничего хорошего в этом нет, несмотря на то, что, ну, конечно, стыдно, да, у нас там не Embraer какой-то, блядь, а, ну, скам, да. Ну, да, что, конечно, да. Что, конечно, да. В общем, тоже многих что-то возбудил момент из этой прямой линии. Это то, что в который раз на самом деле Путин повторил свою мысль, просто теперь может более коротким предложением, и поэтому звучало более прямо и более категорично. Это то, что он президента Зеленского легитимным не считает, считает легитимным парламент, ссылаясь на Конституцию Украины. И таким образом он еще и там, ну, описывает свое видение конституционного дизайна Украины и говорит о том, что так устроено, ну, блядь, много стран так устроены. Украина так устроена, что на самом деле многие решения по итогу одобряет или там подает, да, или назначает как-то. Ну, в общем, так или иначе, в них выступает важной фигурой президент, да, ставит свои подписи. И он говорит о том, что все такие назначения и решения таким образом тоже становятся нелегитимными. Читал пост политтехнолога, да, на тему того, что вот, ну, там буквально, смотрите, украинские долбоебы, которые говорили, что Зеленский нелегитимный, да, ну, там, понятно, какие-то люди, да, там, ну, хотя бы из оппозиции Петра Алексеевича, да, такой более радикальный там в интернете, которые говорили, что, ну, президент плохой, там надо, блядь, что-то менять. Вот он говорит, ну, буквально, что смотрите, Путин вас услышал, видите, вы подыгрываете Путину, по-моему, полная глупость. Вполне логично, что он так сказал, да, и там дальше просто Башко делает такие выводы, что Путин таким образом, да, проговаривая вот это, говорит о том, что он пойдет на мир только если, ну, с будущим президентом Украины, да, только если Украина проведет во время войны, не останавливая войну, выборы. Ну, то есть, по сути, он просто хочет выборов в Украине, чтобы здесь появилась лишняя дестабилизация. Мне кажется, этого там нет, и я бы это реально так сильно, да, и так прямо не связывал бы с договорняком, не рассматривал бы это в договорняковом контексте. Мне кажется, что ему абсолютно без разницы, если он на него реально настроен, если мы поверим, да, что он в нем заинтересован, что вряд ли, и он там даже это опровергает, да, в плане опровергает заинтересованность какую-то в этом. Но тем не менее, даже если в это поверить, я сомневаюсь, что это может стать камнем преткновения, если есть желание, да, опять-таки. Если так уж это важно, то может выступить и спикер парламента, и да какой угодно представитель от украинской державы. Не знаю, в чем проблема. К тому же он не говорит, что им там нужно проводить выборы, и только с будущим президентом я буду общаться. Он там этого прямо не говорит. Я бы больше это рассматривал так, что мне кажется еще более тревожно, что это приоткрывает для нас какое-то видение, возможно, их потенциально, скажем так, планов в случае оккупации Украины, да, то есть они сразу нашли точку, скажем так, делегитимизации решений, которые проводит украинская влада, да. Ну, то есть любое решение, которое здесь было, в том числе и кадровое, о чем он и говорит, да, что назначенные главы силовых структур и так далее, то есть там с подання президента или так или иначе, все они нелегитимные. Это как бы еще более, мне кажется, грустные выводы дает, чем то что-то
о договорняке и о том, что Путин хочет выборов, чтобы Украина развалилась во время этих выборов и стала более уязвимой. Не, мне кажется, здесь куда более амбициозный план скрывается, и с договорняком он связан по скоку. К тому же, мне кажется, что, ну, особенно в случае России, да, как государства не самого правового, как государства авторитарного, я думаю, что это такие мелочи на втором плане. Захотят договорняка, договорятся с кем угодно. Думаю, и вопрос легитимности президента здесь не будет играть какой-то ключевой роли. В общем, вот такие мысли. Интересно также, что, видимо, Пыня смотрит мои стримы, да, потому что когда его... Или его даже не спрашивали. Там была какая-то медведчуковская контора в зале, да, журналист задавал вопрос. Ну, я даже не помню, как там это вышло, но в итоге заговорили за ликвидацию их филиала ФСБ, да, московских попов в Украине. На что Путин долго-долго-долго говорил, но ключевое там, да, что зацепило обратило мое внимание, мой слово, это то, что он там сказал, что Зеленский еврей, и они там евреи, но в синагоге я их никогда не видел. В общем, заканчивает он известной мыслью о том, что они, конечно, манкурты, да, о том, что они без роду, без племени. Путин бы этого не сказал, но они советские люди. Советские люди, как и весь юго-восток, да, страны. Советские люди в этом смысле действительно без роду и без племени. Хорошо, без роду, без племени. Довольно забавно, учитывая, что это было перед теми самыми легендарными, нашумевшими, кругом цитируемыми словами президента, которые, ну, такие прямые какие-то оскорбления Путина, да, сейчас без оценки такого шага, просто о том, что до того, как они это сказали, потому что это уже, скажем так, была ситуация управляемая, потому что они это писали в социальных сетях, то есть они подумали о том, что пишут, но еще до этого довольно забавно, и никто на это внимание не обратил по какой-то причине, что Путин на этой пресс-конференции, я не помню почему и какой вопрос ему задали, но это, наверное, не особо важно. Но интересно, что речь зашла о том, что Путина как-то так стал вопрос, что ему говорят что-то, да, какое-то его мнение об оскорблениях. Оскорблениях, да. На что Путин отвечает, что оскорбление это, конечно, от бессилия. Довольно забавно, что потом мы к ним прибегли. Я не знаю просто почему и в чем была суть. Может, это реально такая большая, ну, вы знаете, это уже такая конспирологическая реально теория, да, о том, что это такой большой план по тому, чтобы, ну, скажем так, спровоцировать Путина на какую-то дикуху, да, дикуху, которая заставит западные страны Украину активнее поддерживать. А может и нет, я не знаю, в чем здесь план. Может, просто такое стечение обстоятельств. Ну, очевидно из контекста, на самом деле, да, уже выступления президента Зеленского, что ему, видимо, всю стенограмму зачитали, особенно важных каких-то всех моментов, да, из этой прямой линии Путина, потому что он там, выступая в Брюсселе, там, за несколько минут после Путина вроде, он уже полностью осведомлен в этом и шутит на эту тему, и говорит о том, что там Путин в своих в этой самой сказал, что хочет испытать дуэль, технологическую дуэль хочет в Киеве. Он ёбнутый, да, там он говорит, условно говоря, говорит, что он отморозок. То есть, наверное, это они тоже видели про оскорбление, да. Не знаю, можно ли это считать, это все продолжая ту путинскую мульку, да, его итоги и прямую линию. Возможно, немного как-то шире теперь смотрится вопрос вот этой мутной инициативы Орбана венгерского об рождественском перемирии, да. Теперь получается, что обе стороны, ну, как бы признают, что это была какая-то инициатива конкретно Орбана, да, и тогда становится понятнее, почему Украина таким инициативам не подыгрывает. И я, честно говоря, в этом тоже увидел логику, да, как бы там перемирие, не перемирие, хотя сам Пуньцзы, да, отвечая на этот же вопрос про перемирие, говорит, что нам-то перемирия не особо нужны, потому что есть наступательный потенциал, а если мы сделаем перемирие, то закончится наступательный потенциал, а отступающие окопаются, и хер потом что предпримешь, да. Грубо говоря так. Но тем не менее, становится как-то более понятно, да, ну, если верить всем их словам, что это какая-то личная инициатива в интересах самого Орбана, да, то есть в его внутриполитических, ну, и не знаю, также в интересах его международного статуса. И тогда становится логично, почему Украина совершенно не заинтересована этому как-то подыгрывать, потому что очевидно, что отношения не очень хорошие с Орбаном, и помогать ему во внутренней политике и в строительстве его международного статуса никто не хочет. Тогда это правильно, наверное, правда?
Ну, в общем, вот так. Просто, знаете, до этого это были разные мнения. То есть, а действительно ли может Орбан передает сообщение от Путина? Это Путин хочет этого перемирия, и Орбан передает его мысль, да, а мы не согласны. Ну, теперь как-то становится более понятно, что это, видимо, не так. Да, друзья, теперь ко второму пункту в хронологической последовательности. Это уже, соответственно, пресс-конференция Зеленского в Брюсселе по итогам его туда визита и встречи там с разными лидерами. Первый вопрос, кстати, что, наверное, задало во многом тон этой пресс-конференции, как мне кажется. Ну, эмоции это очень важно, особенно учитывая нашего президента, да, он человек. В этом смысле, и он там даже об этом говорит на этой пресс-конференции, это то, что первый вопрос был, вы не поверите, о том же рождественском перемирии. Первый вопрос задавал венгерский журналист и задавал этот вопрос об этом же перемирии. Ну, ответ не то, что убил. Зеленский сказал, что ему этого перемирия официально никто не предлагал, и он о нем узнал из медиа. Что несерьезно, как он говорит, несерьезно. Ну и также он говорит о том, что вообще, ну и тут уже тоже, если эту картину рассматривать как какую-то личную, выгодную Орбану инициативу, да, которая какого-то, может, влияния не окажет на поле боя, но зато Орбану очков подбросит, то здесь уже президент от этого отталкиваясь говорит о том, что у него нет мандата на переговоры никакого, и он вообще запутинец, парень, который Путина любит, там, грубо говоря. Вот такой ответ, да. Ну, понятно, что сразу такой вопрос не очень приятно, я думаю, на него отвечать. Думаю, это задало тону интервью. Да, ну потом Financial Times спросила президента о том, будет ли продолжен транзит газа. Президент говорит нет, ну и вдается в такое морализаторство, в которое раньше они не вдавались на самом деле. И мы знаем, что, конечно, не стоит ему доверять такому морализаторству, но тем не менее говорит, что мы не позволим зарабатывать на крови, да, мы не позволим вести такую торговлю. Хотя мы видели много разных схем по перепродаже каких-то ресурсов или еще чего-то из Украины через третьи страны куда-то в пользу России, так или иначе. Или еще каких-то врагов Украины на международной арене. Да, ну, честно говоря, я там не вдаваясь в подробности, ну, как я понял, что, видимо, и, наверное, это тоже о какой-то слабости нашей позиции говорит, что, видимо, не вышло договориться о каких-то условиях, да, со всеми этими странами, но в первую очередь с Россией, не вышло договориться, не вышло добиться исполнения каких-то наших требований в плане этого транзита газа, и наши требования это были какие-то не удары по энергетике или не удары там по газовым хранилищам, ну, в общем, какие-то такие вещи, все эти страны там, Венгрия, Словакия, Россия, там Азербайджан, да, все вот это не смогли, в общем, прийти к какому-то консенсусу, чтобы он отвечал требованиям Украины. Как я понял, видимо, это так, это, в общем, мои мысли на этот счет, почему більше транзита не будет, да, понятно, что там реальная версия, что мы не позволим, это, конечно, думаю, не стоит на такое вестись. Да, ну, про контингент спрашивали президента, он сказал, что контингенту вообще макроновской идеи о размещении в Украине какого-то там миротворческого контингента идея неплохая, особенно пока нет НАТО, чтобы за этим не скрывалось. То есть, с одной стороны, и там же, в этом же предложении он говорит о том, что НАТО, конечно, для нас главная гарантия, но пока его нет, то идея неплохая, только он говорит о том, что интересно узнать механизмы, да, то есть, а что они будут делать в случае российской агрессии, да, типа, просто выведутся и все, то нас это не устраивает, ну, наверное, такое что-то за этим скрывается. Ну, и говорит, ну, в общем, чтобы это не было, как он говорит, штучно, да, то есть, искусственное, но тут тоже думаешь, искусственное, то есть, видимо, наоборот, природная должна быть. Ну, мы понимаем, что имеется в виду, наверное, чтобы не была декоративной. Эта миссия вся миротворческая не носила декоративного пиар-характера. И если она, наверное, и рассматривается, то я думаю, как раз в таком ключе на Западе, если вообще она там серьезно рассматривается, а не как просто вот тот пиар, который мы уже видим сейчас. Ну да, там же мы узнали, что президенту Зеленскому точно докладывали четко все, что там было на этой уже путинской итоговой пресс-конференции. Ну да, там он все потом проговорил, что и Путин и отморозок, и старый фантазер, и любит убивать, и, ну, короче, понятно. В целом с этими словами сложно не согласиться. Не знаю, сколько им, конечно, места в дипломатии, но не согласиться с ними сложно. Не согласиться с ними сложно, но и меня всегда, конечно, пугает и это, и, ну, мы там дойдем к концу, да, в конце дня они, конечно, решили подытожить итог этой дуэли, подытожить день этих дуэлей, и не в смысле не технологических, а день дуэлей вот этих пресс-конференций, да. Подытожить его так, что в Твиттере Зеленский, ну, аккаунт Зеленского в Твиттере назвал Путина долбоебом, и
И потом следом аккаунт главы сопрезидента Ермака назвал Путина, проиллюстрировал это видео, где он что-то там заикается, запинается, короче, хрюкает что-то. Назвал его там старым кретином. Я, в общем, к чему, что с одной стороны потужно, да, и вроде все восприняли потужно, но с другой стороны, конечно, есть у этого какие-то вайбы отчаяния, не знаю почему, но такая реакция всегда, знаете, как там, когда дискуссия и кто-то переходит на личности, на обзывательство, то всегда на ум приходит, что типа, ну, закончились аргументы, видимо. Но, тем не менее, я бы такой там важности этому не придавал, что вот, Криворожская школа дипломатии, вот, Путин прочитает и там обосрется и сбросит на Украину ядерную бомбу. Я думаю, что не стоит так это все приукрашивать. Просто, наверное, какие-то вайбы этого грустные. Ну, мной почему-то так считываются, не знаю почему. Потому что сложно еще как-то объяснить, в чем смысл таких действий. Мне кажется, что, ну, наверное, как-то вне Украины от третьего лица это выглядит не так красиво, как это считывается украинцем, да, что наш царь, наш сатрап послал нахуй там Путина, да, грубо говоря. Думаю, что со стороны это выглядит, наверное, как-то действительно более отчаянно. Ну, такие у меня аргументы, но без излишней драматизации. Да, ну тоже был в который раз задан вопрос о снижении мобилизационного возраста, и в который раз президент сказал, что у нас дефицит вооружения и экипировки. Ну, это похоже на правду, потому что этот дефицит, его можно наблюдать, если ты там живешь в украинском информационном просторе, да, если ты смотришь за всеми этими мелочами, как там люди собирают себе на какой-то самый простой экип, да, с миру по нитке, то действительно оно действительно так. Но, с другой стороны, я задумался, что, наверное, во многом в вот этом отрицании офисом президента снижения возраста, да, этой идеи снижения мобилизационного возраста, кроме внутриполитической стратегии, да, не терять поддержку по этой линии, типа, что мы за молодежь и так далее, наверное, еще и скрывается то, что они не хотят на Западе подтверждать, скажем так, поддерживать нарратив о том, что у Украины закончилась тупо живая сила, да, и тем, что, типа, ты от этого решения отказываешься, ну, наверное, косвенно выступает доказательством того, что, типа, ну, все не так плохо, мы к этой мере еще не будем прибегать, люди еще есть, и все такое. Думаю, это тоже аргумент, и, наверное, неплохая стратегия, да. Наверное, неплохая стратегия. Ну, тоже, да, еще интересно, что президента спросили о стамбульских договоренностях. Помните, это гифка, где члены делегаций пережимают друг другу руки, и там министр наш обороны на тот момент, да, еще старый получается, там Давид Арахамия, с их стороны там Мединский и так далее, вот они там долго жмут руки, ну, в общем, про вот это его спросили, и он сказал, что мы реально не видели, какие там условия, нам их только давали по кусочку, мы ничего не подписывали, он говорит. Это, кстати, такая большая разница, потому что сам Пуньцзы говорит, что они парафировали. Ну, может, парафировали это не подписали, потому что для меня парафировали всегда звучит как-то пошло. Как-то пошло, ну, в общем. Да, и говорит, что там то, что мы, по крайней мере, то, что нам стало доступно, то, что те фрагменты, которые нам показали, они, конечно, скорее выглядят как ультиматум капитуляции Украины, сокращение армии, отказ от НАТО, навязывание нам каких-то внешнеполитических решений и так далее. Ну, в общем, вот такой отказ ушел. Ну и в конце вы знаете, что уже было, что Путина и долбоебом назвали, и старым кретином назвали. Интересно, что Литвин там в реплаях, да, спичрайтер, вроде как основной спичрайтер в офисе президента, в реплаях там где-то отвечал на тему того, как так получилось, да, он говорит, что это была инициатива президента, его личные слова, и мы все его поддержали. Это тоже для меня загадка. Я понимаю, что президент бы на эмоциях сказал, что Путин долбоеб, но зачем они это решили написать, я не знаю. Просто не хочу пополнять секту там, ну не то что Арестовича, а вообще людей, которые как-то чрезмерно критикуют эти слова и, скажем так, наделяют их той ценностью такой огромной и влиянием на будущее Украины, которого, мне кажется, там определенно нет. Не хочу пополнять лагерь этих людей и акцентироваться сильно на этом долбоебе, но тем не менее. Тем не менее, для меня так это еще более загадочно стало, что люди, которые там сидят спичрайтерами, которые, казалось бы, не должны быть подвержены таким эмоциональным заявам, все равно их делают. Ну, в общем, вот так, друзья. В общем, вот так по этим двум пунктам, по этим двум драматичным дуэлям, пресс-конференции двух президентов, воюющих друг с другом стран. Да, ну тоже что-то там взломали, блядь, вы видели? Министр юстиции отчитался о том, что взломали какой-то огромный, просто несчастливый
пакет баз данных взломали российские хакеры, все скопировали, все удалили, ну, по крайней мере, по ее словам. Такое чувство, когда читаешь, будто вообще полный коллапс и полная жопа. Вообще наша держава, вона не склонна же признавать такие поразки, если они где-то есть, да. Поэтому я удивлен их честности и, конечно, в ней пытаюсь углядеть какой-то внутриполитическую какой-то, может аппаратную какую-то напряженность, да. Может это действительно какая-то попытка немного противодействовать министру, там, насобиравшему 100-500 там должностей, пакетов, портфелей, министру Федорову, да, который такой, как я уже сказал, сегодня апостол цифровизации в Украине и всех таких цифровых каких-то прикольдух. Может так, потому что просто их искренность в этом вопросе, что буквально все пропало, все украли, там 100 лет восстановить, полный тухис, конечно, заставляет задуматься, зачем она им просто даже нужна. Ну, пропало и пропало, написали, что там пару дней будет недоступно, и мы без западной прессы потом узнали, что там какие-то данные пропали, было бы долгое и большое количество споров, насколько это правда и так далее. Так что, в общем, вот эта сомнительная такая искренность заставляет выстраивать тоже какие-то конспирологические теории. Ну, делюсь с вами мыслями про взломы каких-то реестров. Ну да, сегодня ракетой какой-то или дроном, ракетой, да, вроде бы разбомбили костел в Киеве, одной из немногих таких архитектурных достопримечательностей Киева. Ну, даже не знаю, чем я эту новость выписал, все равно мне особо нечего по ней сказать. Ну и вы знаете, последнее, ну это в рамках таких уже более интерактивных, это то, что Тарас Кремінь, омбудсмен там по українській мові, да, по репрессиям российской мовы в Украине написал тревожную какую-то бумагу, даже не знаю, как это сказать. Ну, какое-то заявление, в общем. Тут просто оно даже не описано, что это. Свои мысли написал. В общем, это все на портале mova.ombudsman.gov.ua. Да, уповноважений назвав 7 нагальних завдань державної мовної політики. Утвердження української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на всій території України має стати стратегічним завданням української держави. На цьому під час круглого столу мова на часі, виклики і завдання державної мовної політики, типу от такою хуйньою вони зараз займаються, подумайте на ваші налоги, наголосив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. Тарас Кремінь – доверенное лицо, ну, то есть, понятно, сын писателя советского, не диссидента, вполне себе легального. Доверенное лицо Януковича, да, был, но тем не менее. Тарас Кремінь. Серед серйозних викликів у сфері мовної політики, за його словами, уповільнення процесів українізації. На жаль, це серйозний виклик. На жаль, цього року почали проявлятися ознаки уповільнення українізації. Давайте, друзі, задумаемся, как вы думаете, почему могли проявиться ознаки уповільнення українізації при таком-то натиске? Это ж, блядь, всегда работало. Тісні і все получится. Російський ворог продовжує протидіяти українській ідентичності, окуповуючи соціальні мережі. Мне кажется, вполне логично, что так произошло. Они сократили ширину этой украинской идентичности. Из нее просто выпали люди. И все. Таким образом, они сделали украинцев меньше в их понимании. Это, по-моему, довольно предсказуемо, да? Но, тем не менее, идентичностью, окуповуючи соціальні мережі, телеграм-канал. Как так может быть, что россияне оккупируют социальные мережи? Одно запреты, одно блокировки. Как так получается? Нереально. Тоже, видимо, это получается нерабочие инструменты, раз так происходит. Не знаю, куда деваться. Телеграм-канали на півдні та сході медіапростір, в смислі, окуповують, пробиваючи шлях до свідомості молодих українців, сказав він. Однією з ключових ознак цього уповноважений назвав скорочення частки учасників освітнього процесу, які вважають українську мову рідною. Учні на 17%, батьки на 11%, а вчителі на 8%. Странно, как они добились падения, блядь, у вот этой массы бюджетников, все время конформистских, все время за хуй с маслом готовых любой блудняк государственный выполнять, учителей, да, как они от этих заляканных жіночок добились падения на 8%,
скажем так, того, что они вважают украинскую мову рідною. Я, блядь, не знаю, как они этого добились. Это большое достижение этого органа. Зменшення показників використання української мови в освітньому середовищі, зросійщення інтернет-простору та соціальних мереж. Я не знаю, що за цим скривається, за зросійщенням інтернет-простору та соціальних мереж. Окремо, Тарас Кремінь зупинився на проблемах у мовному середовищі серед молоді. Показово, що лише 37% учнів спілкуються з друзями українською мовою. Це показово. А 39% вдома. Окрім того, на 10% зменшилась кількість учнів, які надають перевагу українській мові в інтернеті. Чому такий обвал? Серед нагальних завдань державної мовної політики уповноважений зазначив такі: забезпечити виконання державної цільової національно-культурної програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державних в усіх сферах суспільного життя на період до 2030 року. Он думає, що, блядь, эта хуйня, міністерство, это оно просуществує до 2030 року. З метою завершення імплементації закону необхідно забезпечити переклад і опублікування державною мовою міжнародних договорів України, які не оприлюднювалися державною мовою станом на день надбання чинності. Забезпечити розробку та затвердження української правничої та медичної термінології і інших стандартів української мови. Розробити та затвердити порядок проведення мовної експертизи. Завершити приведення законів інших нормативно-правових актів у відповідність із законом. Виконати рекомендацію КСУ, Конституційного суду України, викладену в рішенні дохуя там каком від 21 года, невідкладно встановити однозначність у питанні офіційного перекладу Європейської хартії регіональних мов меншин, Європейської хартії регіональних міноритарних мов. Забезпечити міноритарних мов. Як це міноритарних, якщо показово, що лише 37 учнів спілкуються з друзями українською мовою, а 39% вдома? Ну, странно это, ну ладно. Може, річ йде про українську мову. Посилити кадрове та організаційне забезпечення діяльності Національної комісії зі стандартів державної мови. До речі, друзі, коли я шукав цей текст, то у них на сайті є вакансії. Друзі, обов'язково звертайтеся та будуйте кар'єру в українській державній службі. Принесіть хоч якусь користь Україні. Утворити в структурі Міністерства культури та стратегічних комунікацій України окремий підрозділ. Как же ж без этого, пацани? Надо ж должность создати. Як, блядь, без цього? Обов'язково. Окремий підрозділ на рівні не нижче управління, до компетенції якого віднести питання формування та реалізації мовної політики. Так вот, все нахуя. Нужно создать просто еще один окремий підрозділ в структурі Мінкульта і стратегічних комунікацій. Красавці, пацани. Вот это я понимаю, оптимизация. Оптимизация правительства и уменьшение чиновников, оптимизация хорошая. Гарантії населення менше і менше. Гарантії домінування та динамічного розвитку української мови в усіх сферах суспільного життя на всій території України має стати стратегічним завданням української держави, реалізація якого сприятиме національній безпеці та обороноздатності, підкреслив уповноважений, наголосивши на необхідності об'єднання зусиль задля утвердження української мови. Ну, наверное, что-то такое он и чесал Януковичу. Ну, в общем, вот так, друзья. Новини на этом закончились. Да, друзі, донати на початку. Террористка Анастасия от нас отцепилась, такая, блядь, наглёжница, пишет, когда голову мыть, когда курить, когда тот, блядь, угомонись. Хорошо. Артур пише за полтосик всего лишь. Го, коллапс горит свитом. Чтоб выкупать, побеждает ли Украина и РФ экономически? Ну, он там прогнозировал вроде крах РФ экономический, но я не знаю, как-то там скептически оценивал перспективы российской экономики. Ну, это, думаю, наверное, правда. Ну, я ж не экономист, о чем мне с ним говорить? Я когда-то хотел его с экономистом противоположных взглядов и подходов, да, свести. И типа, чтобы я выступил как платформа. Ну, что-то это до реализации не дошло. Ну, тем не менш, дякую за полтос. А говорит, Свит, конечно, ну, реально контент, который он делает, он, конечно, охуенно талантливый. Несмотря на то, что какой-то социопатичный, да. Но еще нужно сказать, что, конечно, контент на YouTube сильно отличается от тех мыслей, которые он пишет в социальных сетях, да. Там мысли хорошо выверены и очень, типа, заслуживают права. Так вот, да, отвечая Анастасии, я хочу сказать, что я каждый раз,
Каждый день, блядь, перед стримом же этим ебучим. Мою голову. Пан Зеленский пачку новых послів назначив. Да, ну я не знаю, насколько это важно, нет. Путин прорекламил колл-центры за долю. Может такое быть? Все-таки страна страной, а дворец и этот, как там, аквадискотека сама себя не построит, правильно? Кал-центри. Політтехнолог або тролить, або вже попаявся, або фармить активність на довбойобах. Да, я думаю, он крутой парень несет свою линию. Глупость глупостью. А это, естественно, будет влиять на тех, кто были за этот нарратив, что Зеленский нелегитимный. Якобы, смотрите, вы поддерживаете позицию Путина. Да, ну я отталкиваюсь не от легитимности, нелегитимности Зеленского, потому что Зеленский... То, что, блядь, не от легитимности и нелегитимности Зеленского, потому что, как ты понимаешь, легитимность — это понятие очень растяжимое, да, что мы, блядь, конкретно имеем в виду. Законность или какой-то вопрос поддержки, да, что мы конкретно имеем в виду. Я отталкиваюсь от невозможности проведения выборов, да. Такий план. Просто пан президент в Кривому Розі виріс. Не, ну так на то он и команду нанял, чтобы не было такого. Outlander предложил дуэль над Воронежем. Хорошая идея, кстати. Бля, друзья, я вот жил, ну там Цех9, понятно, Нави. Легенда, да, легендарный состав, КС 1.6. И недавно наткнулся, как я понял, ТикТок подбросил мне ТикТок аккаунт Зевса. Ну или как бы фрагменты с трансляции, которые он сейчас ведет. Как я понял, это типа тот самый Зевс и типа из Нави. Я, бля, был охуевший, честно скажу. В начале 25 года в Украине могут снизить мобилизационный возраст с 18, до 18-20 лет. Советник комитета ВР по вопросам экономического развития. Может такое быть вполне себе. Ой, бля, какой внутриполитический пиздец будет после перемирия? Или будет ли вообще? Ну, если будет перемирие, пиздец будет. Ну, как пиздец? Напряженная ситуация будет во внутренней политике Украины, в смысле. Наш царь послал нахуй другого царя. Пойдем все и убьемся за него. Пойдем, конечно. Нет, такое читать не буду. Криворожский институт международных отношений. Архангел Ермалыч. Хорош. Перемога. Блять, ты чё? Слава России. Бан навечно. Надо просто больше запретов. Кремінь, філфак Миколаївського педуніверситету. Там, на жаль, коли в тебе в групі 20 дівок, і ти один, бути не шизом неможливо. Можливо, на мій погляд, наоборот, бути успішним человеком. Что такое тухис, бля? Тухис — это что-то из, скажем так, какое-то слово из речей мэра Одессы. Орешник. В соціальній мережі українською в коментах напишеш, зловиш 100 махрових русаків на себе. Вот і сіпаються тільки б за мову. Великорусичі, общепонятні, не ущемляли. Ну ты знаешь, блядь. Вот не знаю, есть такой аккаунт, но только ради него. ТикТок должен существовать, называется Киев Пиво. Великий аккаунт. Всегда смотришь его, и душа отдыхает, да. Ну, я не знаю, вот он снял, ну, одно из видео мне порекомендовало его, кроме всех остальных, которые у него на русском языке. Одно видео порекомендовало, яке на українській мові. И там все комментарии абсолютно, комментарии поддержки. І вони залайкані дохуя. Типа, дякую за позицію, дякую за те, що на українській мові. Дуже приємно чути тебе на українській мові. Наверное, я с тобой не могу согласиться, ты знаешь, про социальные мережи. Хотя твич-чаты, телеграм-каналы, где запрещено украинский, где запрещен русский язык, их полно. Ну и, я не знаю, стоит ли объяснять, ну, наверное, Тарас Кремень — это его работа. Я думаю, здесь присутствует конфликт интересов, он не заинтересован в том, чтобы исчезло его рабочее место. Но в целом, да, стоит ли объяснять, что такая позиция, наверное, приведет к обратному результату в будущем. Коли я був несвідомим громадянином, у мене була рідна мова, котрою в моєму дитинстві розмовляли зі мною батьки. Була російська, тепер я став притомним, і в мене рідна мова стала українська. Микола Богданенко. Другий раз за трансляцію ви базунули. Це база, це, так би мовити, ґрунт. Я вдруге вам вдячний за вашу притомну позицію. Дуже добре, що у вас притомна позиція саме по двом найважливішим напрямкам української держави. Це по питанню мобілізації, долучення до війська, оновлення даних, правил військового обліку і до української культури, української мови, української ідентичності. І дуже вдячний вам, Микола Богданенко, за вдруге висказану притомну позицію.
Когда создадуть Міністерство потужності та незламності? Ну це ж вже, блядь, не смішно, разве ні? Давай спочатку файну Україну подивимося, а потім вже ткача і бучого. На що-то одно точно посмотрим. Го коллабу со скабрезлостью. Пацаны, я вообще не знаю, кто это. И есть ли в этом смысл. Ждем коллабу с Владислав Ньюс. Совместное обсасывание положняка, думаю, выйдет круто. Ну, я бы не хотел с кем-то совместно что-то обсасывать положняк, да, но в целом коллаб необходим. Особенно с Владислав Ньюс, он популярный. А скабрезлость, не знаю, кто это, и не знаю, о чем таким образом с ним говорить. Коллаба с Портником, парняком. Бля, опять с этой головой. Голова, что ты голова? Помой уже на стриме, чтоб, ну понял, ее ж когда укладываешь, она ясен хуй слипается, как сосульки. Но только стрижка поможет, пацаны. Но, блядь, ждите понедельника. Мне тоже ТикТок бросает того Зевса, кринж пизда. По-моему, на все деньги живет. Вот так я представляю киберспортсмена. Не то, что вот это политика там, грязь, да. А вот так, на все деньги. По-моему, это очень круто. Так, Зевс даже в Китай ездил недавно. На шоу матче выступал с Тимплом, еще одним угром-дотером, хз кто він. Таки что там у Зевса? Но это надо один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Владислав Ньюс готов к совместке, просто напиши ему. Да я напишу, надо подумать, о чем хоть говорить, блядь. Тоже ж, да, он же не кентуха мне какой-то, с которым всегда зацепиться за что найдешь. Вы же знаете, какие мы, блядь, тугосери на подъем. Танем часом, газонюхи расплодились, ребята, надо их подровнять. Это сечка дурдомьевская, давай дали, красиво. Снеговика будешь лепить, коловика буду лепить, снега ж нет ни хера, грязевик разве что. Портников же норм, мужик, он як латынину попусты. Портников наш Кент, конечно. Это у него дебаты должны быть или нет? Не кентуха, как Марго. Не, ну Марго самая очевидная фигура, ну надо ж хоть что-то делать. И так тяжело она давалась, пацаны. Если мы не снизим возраст согласия, партнеры заблокируют нам помощь. Советник комитета ВР по вопросам экономического развития. Суверенитет в кармані. О, пан Зеленський призначив представником України в ООН Андрія Мельника, известного тем, что назвал Шольца колбасой. Это круто. Ждем потужних досягнень. На платформе, да, ООН. Го коллабу с Вихарьковым, газовую тему обсудите. Ну нахуя вы так? Суверенитет в кармане, привет маме. Дуже добре, друзі, скидайте свою эту, блядь, или мы не будем смотреть. Только короткое что-то, пожалуйста, в смысле файны Украины, блядь. Но если пообещал, придется смотреть, что же я сделаю. Никуда не деться от такой движухи. Немцы-то любят колбасу, но никогда обзывают их ею, наверное. Ну, никто не любит обзываний. Забавно, что президент начал обзываться и назначил человека, который в ООН, который тоже любит обзываться. Это все близко по времени. Ну, это такое дело нажимное. Только зашел на трансу, слышал мат, мне нравится, подпишусь, сука. Сегодня весь вайбик сломала какая-то, блядь, Настя. Ну, это пиздец, блядь. А сейчас общение з чатом перед новостним блоком. Пан Креско питає. Перше питання і вже відразу провокація, провокативне. Тим не менше, пане Креско питає. Чи бачив я новий Мосфільм з піротехніками? По-перше, очевидно, стиль Мосфільму. Російського ІПСО. Почерк Мосфільма, його відразу видно. Це раз. Два. Сам себе підпалив. Які піротехніки, коли він сам себе підпалив? З палахуйкою. Це про що? Хто сам себе підпалив? Не бачив новин. Ну, російське ІПСО нове зняли десь на Мосфільмі, де, ну, начебто на оболоні, щось таке. В Києві. Який зупинили автомобіль, начебто представники ТЦК та Національної поліції України, начебто зупинили начебто у Києві автомобіль з ухилянтом. Автомобіль на Дніпропетровських номерах. Автомобіль дешевий якийсь, автомобілем це важко назвати. І до чого додумалися в Москві режисери? Начебто співробітники ТЦК закачували з балончика в автомобіль газ крізь щілину у вікні. Газ з балончика, ну, начебто викурювали, начебто газову камеру робили. Бункер в машині.
А потім воно загорілося. От до такого додумались. Ви уявляєте? Блять, а чё оно? Вот рубашка хорошая, конечно. Но что-то она ворот почему-то под ворот пиджака. Над воротом пиджака норовит быть. Может, пиджак застегнуть в таком случае? Що за активіст? Ім'я, фамілія, рік народження, дата останньої, флюорографія. Що-то знакомая шутка, но не пойму откуда. Закачували газ, прям як діди, ну да. Насправді водій за рулем втратив свідомість. Таким чином поліцейські через кисневий балон подавали повітря в салон. Все перекрутили і псошники. Ну або так. Або так. Напишу та видам книгу «Моя підписка». До речі, друзі, дякую, що нагадав, Артемчук, хоча вас тільки 18 людей. Хочу сьогодні об'явити, що я збираю кошти на книгу пана генерала Залужного, яку він видав. Першу частину з трилогії. Коштує вона 400 гривень. Збір розпочато прямо зараз. Тому, друзі, донатьте. Якщо задонатите 400 гривень, я придбаю дану книжку. 550 гривень. Извините, 550 гривень. Да, пан Маркус точно требував, щоб это, як там він казав, вшануйте мене. От это вшануйте мене, наче він вмер. Вшануйте мене, напишіть, хто ви, представтесь. Читать будеш? Ні, просто поставлю на полки. На полиці буде книга Маркуса, книга Кулеби, книга Залужного, книга Гіт, книга Зеленського, усі частини його промов. А Рілі, що там за газ був? Я не поняв. Це типу слізоточивий був чи як? Я там бачив, що його підпалити намагалися. Ну, газ з балончика. Очевидно, що сльозоточивий. Сльозоточивий газ в машину накачували, щоб людина вийшла. А потім він там, ну, захотів підкурити, чиркнув спалахуйкою і все загорілося. Це ж газ все ж таки. Це ж тобі не шкухри-мухри, блядь. Привіт, розкажи про своє ставлення до донатів на соу. Що таке соу? Соу-соу. І чи допомагаєш сам? Звісно, допомагаю. Всі свої кошти я віддаю на донати некому. Соу. Потом сижу і соусу бібу. Соу, блядь. Мабуть, Сили оборони України за этим скривається, ну, на мій погляд. Про донати, ну, вже колись казав, донатьте своїм друзям. Якщо і вкрадуть, то не страшно. Ні, ну донатьте своїм друзям, тому що вони, як правило, не мають такої медійності, як або інші військові, або фонди, і тому більше потребують коштів. Як правило, на саме необхідне. Поцікавтесь, хто з ваших друзів збирає якісь кошти. Денис собирает самолет, чтобы улететь с Украины. Украина, я подожду, пока они улетят, ти знаєш. Я так волав з відоса, де корейці стріляли в дрон та був Friendly Fire. Да, корейцам лица сжигают в GTA RP, конечно. Схоже, той тип у формі, це є ТЦКшник, про якого писали у Нью-Йорк Таймс. А Нью-Йорк Таймс писали чи ні? Я вже не помню, де. Я понял, о чому ти, который говорит, лучше он умрет сегодня, а я поживу пока місць, да. Сміявся в кінці. Ну, все, що ж, ну, смішно получилось. Щоб не посміятися. Це психологічна реакція така захисна. Ну і це вже по-друге. А по-перше, це знято на Мосфільмі, вочевидь. Російське ІПСО саме, що не на є. Ось тобі на книжечку. Давай після новин файної України олігархів подивимося. Ссылку, плейліст у чат закину. Ну ось тоді і закидуй, добре. Дякую за 200 гривень, але книжка коштує 550 гривень, до речі. На хвилинку. Ну, дякую і на тому. Дякую. Можна ти забайтив на донати, а потрібно, блядь, це саме. Книжка то потрібна. Нормальный байт, блядь, купить этот кал, читать там. Наверняка что такое, типа его статьи в Financial Times, там, где он каких-то нанял батраков, видимо, своих, да, там, по линии Минобороны. И они писали огромные чата-GPT-шные такие пасты, наполненные канцеляризмами там и другой хуйней. Просто перевод времени был. Жалко, конечно, по-человечески ребят в машине. Но мобилизация, она ведь всегда принудительная. В США вон тоже мобилизация была. Легко рассуждать, что где-то нарушили права человека, пока в стране війна. Це дуже вірна, це дуже слушна думка Микола Богданенко. Дуже мало притомних, настільки розумних та свідомих громадян в Україні, на жаль.
І не всі далеко розуміють, що коли в країні війна, і війна на виживання, війна, де на кону стоїть майбутнє української нації, закони та конституція відходять на другий план. Дуже, дуже жаль, що мало громадян це розуміють. Те саме і стосується покарань у війську. Тому що війську потрібна дисципліна, і її добитися дисципліни в війську дуже важко, бо там різний контингент буває, і ми розуміємо, які проблеми з мотивацією після таких газових атак, тому ми розуміємо, що чи не єдиний вихід це розіп'яти людину на хресті. Бо просто яма це, яма вона низька, і не всі це бачать. А коли хрест, то це бачать всі. Хрест це ще в Римі придумали. Ще у Римі, а Рим, як відомо, як писав пан Борис Джонсон, у нього книга була з мрією з мічтою о Римі, на українській мові омріяний Рим. Усі європейські країни бачать себе як Рим. Тому те, що було в Римі, те вірно, Я ще знаю, що в Римі таке було явище, теж це, колись, мабуть, прийдеться до цього прибігнути, бо дисципліна – це дуже важливо, що в Римі спочатку розпинали на хресті, а потім обливали маслом і підпалювали. Можливо, і до такого колись прийдеться, на жаль, прибігнути. Ось. Ось таке явище, так. Такі часи, що ж тут зробиш. До речі, цікаво, що командир цієї частини, в якій розпинали на хресті, його взяли під варту з правом на заставу. Застава майже 1 мільйон гривень, по-моєму. І ви, мабуть, дуже здивуєтесь, але він дуже легко за короткий проміжок часу зібрав спокійно цей 1 мільйон гривень. Виникає питання, звідки в нього такі кошти? Це питання, на жаль, виникає тільки в мене. Низ, как ты относишься к мему с хованским про газы? Про газанюха, да, people плохо. Борода, усы, ебаки, признак знатного, ебаки. Ебака — это понятие растяжимое, типа, если это, типа, страшный урод, то да. Дякую Миколі Богданенко за притомну позицію в чаті. Чи не єдина притомна позиція в чаті? В Техасі ходять по квартирам, Дженніфер відбила Джона. Не підходьте до Централ Сквер. Дуже дотепно, але не розумію вашої іронії. В Римі ще мобілізація була, да. Знаєте, як тепер можна назвати оболонь сектора газу? Смішно. В Римі децимації були в військах. Так, як писав один офіцер, чий канал Телеграм я читаю, Шпіцберген, блядь, должен бути в армії. Какой-то Шпіцбангаузен. Без Шпіцгаузена армія неможлива. Ось такі, друзі, справи. От бачите, Радянський Союз був десь поряд з радянська армія у часи Другої світової, яка, до речі, перемогла Другу світову, переймала деякі традиції римських легіонів, наприклад, децимацію. А може це міфи, які придумав Марк Солонін, не знаю. Просто газ треба інший використовувати, наприклад, N2O, щоб мобілізований також сміявся, і всі були, це вже ми колись казали, що треба газ веселящий заряджати. А гроші взяв на фронті, очевидно ж, по 100к в місяць командиру бригади. Явно більше, от і назбирав. Дійсно, мабуть, це так і було. Куди йому ті гроші тратити, якщо держава повністю забезпечує військових? Це розумно, це має сенс. Наезд неоправданный был. Сколько у ведущего пиджаку выглядишь солидно, респект 2. Шпицрутины. Шпицрутины надо в армії. Дябан. Сколько, вважаєш, треба грошей на місяць для гудж-життя? Залежить від того, скільки вас, яка вас орда. Яка вас тьма, або вас тьма, тьмов, залежить від того, яка вас кількість в сім'ї. Мабуть, для комфортного життя потрібна $1000. Дію сьогодні ще не хакнули. Не хакнули, але харкнули. Армія СРСР запозичила в римській армії традиції гатитися в туза. Так бувало, але що тут? From Sweden, what you playing then? Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Непогано, як здорово ми жили, да? Хто сказав, що ми плохо жили? Я вчора подивився дебати Дикого і Кузаконя, голов сержанта якогось баті, про мобку та рекрутинг, і дійшов висновку, що люди, які за нинішній стан речей випрацьовували обширну аргументацію, чому зараз кльово і треба тільки посилювати. От, на жаль, протилежна частина далі моралістичної позиції, слів так не можна, це протиправно, і треба, як в Ізраїлі, далі не зайшли. Аргументація в 3 роки. Чому так? Ну я не дивився ці дебати, але, на мій погляд, те, як зараз йдуть справи, це ж справи йдуть кепсько. І надії мало, якщо продовжити такий курс. Тут справа не в моралізаторстві, а справа в цифрах мобілізації. Наче там ніяких покращень нема, тільки погіршення. І якщо такий курс, ну коротше, продовжиться, то це буде печально. Рекомендую класти в олів'єшку не тільки мариновані огірки, а ще й свіжі. Це 100% до смаку. Добре, тузифікація. Best song, dude. Слава Україна, слава Україна. We sent the Swedish Archer Hotweiser. Hopes it helps. Конечно, помогут нам твои гаубицы. Archer. А где эти, подожди? Saab строит, блядь, эти. Ну, Дракен, Виген, самолеты. Как нам обещали самолеты? Подожди, забыл, какие у них там самолеты. Давайте, напишите шведский самолет. Гриппен, да, Saab Гриппен. Где самолеты Гриппен? Гриппен звучит как какая-то половая болезнь. Ну, болезнь, передающаяся половым путем. Геопикен самолет, да-да-да-да-да. Трипен, да-да-да-да-да. Переможний, привіт, переможний. Да я не переможний. Ікея самоліт. Ікея. Дебати з Диким, це, конечно, потужно. Доброго вечора, радий всіх бачити в гарному настрої. Я також. Сюрстрьомінг, передача Сюрстрьомінга. Ну це вже біологічна зброя, яка заборонена конвенціями ООН. Is it okay to write English? Here can only Swedish and English try. А що я знаю із шведского язика благодаря PewDiePie? Нічого, я все забив. Цікаво, в якому костюмі ти будеш в День перемоги? В костюмі мученика. Когда дебати Дикого з Сакрамаром? Хороше питання. Did you say Сюрстрьомінг? Как сказати biological weapon? Свенська. Всі, хто написав Гріпін вище, видали, що гатяться в тундру. Да не обов'язково. Баффало Білл питає, а чи буде сьогодні аналітика по незламній відповіді нашого президента на пропозицію піти йобнути по Україні орешником і влаштувати технологічну дуель? Ну, з технологічної дуелі ми дипломатично слілись. І правильно зробили. Звісно, буде. В знак протесту стрімер перейшов на державну мову. Да, друзі, від сьогоднішнього дня мова стрімів українська, а російська мова заборонена в чаті. Я довго з вами грався, але вже все. Рамки свободи слова мають також свої обмеження, і на даний момент все, вони вичерпані. Але Макрон ніби колись в 25 французькій Рафалі обіцяв, знаємо ми того Макрона, хоча була переможна новина, що Швеція літаки, О, да, була така, до речі, новина. Какой-то легкий самолет ДРЛО они должны были передать, но нихуя. Найс. Мова чату російська, за українську бан. Називай нас натяжні стелі. Ми натягуємо вісім. Як тобі те, як Санич вивалив балкон на пиню у Твіттері? Ну, наш потужний дипломат. Шведи снюс хавають, наче потерпевші. Бля, мене еле отпустило от этого снюса, я вам реально говорю. Это, знаете, как те истории, где люди там попробовали какую-то бомб-марку, потом там, блядь, годами их держат, они в церковь ходят, молятся, чтобы отпустил. Зеленський запропонував Путіну бій на голих кулаках на ждуче в клетке, по правилам, естественно, WWE. И Зеленский будет выходить под опенинг, под музыку. Люблю свою страну, люблю свою собаку. Я всего на свете член, почти что супермен, но редко лезу в драку. Не, слуга народа, слуга урода. Да. Или под Вова. Ебашь их, бля. Тоже хорошая идея. Но тут просто понял, если два Вовы будут, то не совсем понятно, о ком идет речь. ТЦК планують замінити нову структуру для виконання заходів з оповіщення. Чекаємо покращення, друзі.
Что это в тебе за фанта? Да, какая-то фанта с каким-то чертом, блядь, чертилой в натуре на обложке. Я хер знает. Чертячая фанта. Новина про Мін'юст буде в дайджесті. А що там за новина? Ну, вкрали і вкрали, що бухтіть. Подожди, щось там цікаво. Чому зняли голову? А, блядь, ну это я на прошлом стриме касался этого про Рудова. Рудой. Через те, що прибутки знизились з обналів, чи обнаглів. А, через те, що прибутки знизились, чи обнаглів, і не захотів відсилати норму наверх. І чи ти той самий Кокс, що і головних? Ну, думаю, Кокс тот же, А что сняли? Ну, наверное, действительно, слишком много на себя брал бабок. Ну и такое же дело, да, когда ты в такую игру и играешь, да, когда в такие схемы ввязываешься. То есть схема вроде бы рабочая, все хорошо, но надо понимать, что если схема изначально очень компрометирующая, вероятно, тебя сольют, слабое звено какое-то сделают ответственным, бабки поделят, а тебя сделают ответственным. То есть это то, что нужно было понимать изначально, по-моему, довольно предсказуемо. Серые боятся, что Зеленский перестанет пускать газ. Он будет пускать газ еще очень долго. Нюхательний табак пробував, не пробував, блядь, мене хоч би от этого, блядь, відпустив. Як відноситься до боротьби Лачена з п'ятою колоною? Потужно, ми підтримуємо таких активістів. Це молода, що дуже важливо, молода совість нації. Так ось, як я відношусь до боротьби Лачена? Дуже важливо, що таке молоде і свідоме покоління не відноситься до цього, і до цього я маю в сенсі майбутнє української нації, держави, що таке молоде покоління вже таке свідоме і не відноситься до цього легковажно. Не ігнорує це питання, а бореться за своє майбутнє. Бореться за те, аби в Україні не було п'ятої колони, не було російських шпіонів. Ну, ось так. Самый возвышенный гном одного роста с опущенным великаном. Бонжур. Ну, пынеходы, как известно. А это чит. Такого не допустят на татаме. Да, чи где там будет драка. Буде драка, мій хуй, твоя срака. Я думаю, Зеленському надо було так відповідати. Що думаєш про те, що Бойка не садять у в'язницю тільки через те, що він, по суті, засновник і голова дуже великої партії. Його посадка викличе великі занепокоєння європейських партнерів. Ну, думаю, це один з аргументів. Тому його порівняння із Шевченко не дуже коректне. Ну, з одної сторони, не дуже коректне, але з іншого боку, ще помниш, був Нестор Шуфрич, голова комітету по свободі слова. Я думаю, що у них там карт-бланш на посадки в данных условиях, понял? Думаю, никто ничего на Западе не скажет. Ну, типа, зачем создавать лишние камни преткновения? Но я думаю, что первостепенно, что отличает его от всех тех людей, да, от Шевченко, в том числе, это то, что он контролирует, да, лидер всей этой группы заложников в парламенте. А зачем от такого отказываться? Как уже было сказано, ну, неплохая контролируемая оппозиция. Как вы думаете, спрашивает Гетан Оранжа. Трамп хорош для Украины? Да тут, блядь, уже на что угодно надежды. Мы надеемся на то, что это лучше, чем то, что было. И что что-то изменится. Боже, желательно в лучшую сторону. Понимаешь, мы уже в таком немного религиозном отчаянии. Та самая бимба белградчанка на службе СБУ по причине любимого типажа Буданова. Как там, да... Силовик дуреет от этой бимбо, да? Ну, честно сказать, я не знаю, о чем ты говоришь, но наверняка это было. Блядь, человек написал сообщение, оно нигде не отобразилось. Что-то там, пожалуйста, продублюй його ще раз, бо я не розумію, де ти його написав, на ютубе его нема. Блядь, интересно, где же это было сообщение? Там такое немалого размера сообщение было, и оно где-то пропало, нахуй. И оно опять, судимая россиянка утопила что-то там, блядь, повторный срок. Ну ладно, похуй на россиянку, просто интересно, где это пишут и почему оно нигде, блядь, не отображается. Сьогодні без заорок чи курив колись муц? Курив муц. Типу Капітан Блек, але дорожче, значно дорожче. Але і більш якісна отрава. Ну, якісна, но мне вообще не по бюджетам, ты понимаешь. Совсем я не могу так курить, потому что нужно покупать, ну, условно, раз в 2 дня пачку. Это очень дорого выходит. Не просто вообще не абсолютно неадекватно. Иконка YouTube чата. Прикалуєш, а на YouTube этого сообщения нет по какой-то причине, блядь. А люльку курив? Так, курив. Вона в мене лежить, вона на полиці. Слуга урода.
Люди! Бля, недавно тоже вел похожее душераздирающее видео, тоже снято на Мосфильме. Блядь, пиздец. Где-то проебал пластырь, ну ладно. Так вот, похоже, душераздираюче відео, там теж, ну, знято на Мосфільмі, як начебто ТЦК, начебто мобілізує людину, і вона так кричить, наче її ріжуть, кричить: Люди, помогите! Почти як Зеленський у серіалі Слуга народа. Коли ти відкриєш металоприйомку у своєму селі, я бачив, ти писав, Толік Бабозавр, в моєму селі вже є металоприйомка. Як думаєш, якщо Трамп перейде до того ж підходу, що і здійснював бідон, то скільки нам залишиться? Півроку чи рік, та може 2 даже, да. Команда Травпа, блядь. А, до речі, друзі, да. Я відповідально заявляю, що сьогодні я збираю кошти на книгу пана генерала Залужного. Книга коштує 550 гривень. Якщо ви їх задонатите, то книга буде мною куплена. Дуже дякую, друзі, потому что, честно скажу, сегодня хотел заказать ее. Страшно лагал сайт этот их конченый, этого издательства, потому что, видимо, наплыв, блядь, людей, желающих почитать мысли генерала, наверняка не очень хорошие там они будут. Ну, что-то у меня такая чуйка. Вряд ли там какой-то срыв покров, наверное, какой-то кал для монетизации, как я это себе представляю. Ну, такая чуйка, честно скажу. Особенно, когда я почитал, скажем так, описание книги, там написано... Я там описав настанови, особливо молодому поколінню, то как-то я сразу понял, що це какая-то, видимо, мулька. І типа там, як я йшов до своєї мрії, какой? Послом уехать в Лондон, ну, в общем. То да. Так, в общем, и увидел я этот ценник, и страшно лагал сайт, невозможно было заказать, честно сказать, по дороге задушила жаба. Ну да. Як думаєш, якщо я вже відповідав на це питання, команда Трампа заявила єврочиновникам, що нова адміністрація США планує продовжувати помощь Україні. Ну а конечно, а что сливать, зачем? Свердловчанка утопила подругу за пророчество о лишении свободы и села на 9,5 лет. Ебург, 20 декабря Интерфакс, Кувшинский городской суд рассмотрел дело жительницы Верхней Туры. Это из шахмат что-то, которая убила собственную подругу за неудачное предсказание, сообщает пресс-служба Свердловского областного суда. Ну да, рідко таке буває. Забавно, що в Німеччині цей муц дешевше за Мальборо. Якось до мене підходив бомж, просив сигарету, я запропонував йому муц, він сказав, що нахуй надо, треба біла сигарета. Але то в Німеччині в 21-му році було. Ох, Андрій, красиво живете. Ну, я много где видел сигарети дешевле, чем в Україні. Я собі замовив, уже пожалів, що витратив 550 моїх кровних. Ну, я, блін, пообіцяв. Закажи книгу Реструкт, не цікаво. Мы наступали, они оборонялись. Они наступали, мы оборонялись. Обычно такие мега воспоминания у генералов. Но я не согласен. Бывают интересные, реально важные какие-то мемуары, да. И я таких видел много. Ну, вряд ли там будут очерки украинской смуты, да, в исполнении Залужного. Наверное, будет какая-то хуйня. Криворожская школа всего, да. Какой муц, бля, нахуй? Нахуй мне той варкис, блядь, нахуй, блядь, да? Нахуй, блядь. Не надо мне той варки, нахуй, блядь, нахуй, блядь. Донатьте, друзья. Спасибо тем, кто меня финансово поддерживает. Тем я очень благодарен. И тем, кто лишается цноты, конечно, это особенно, да. Сегодня у меня плохие волосы, друзья, но я верю по стрижку. Блять, вообще не укладываются, не слушаются, нихуя не делаются, но я верю в пострижку в конце недели. Кстати, недавно были некоторые заявления Виктора Орбана, которые подтверждают факт построения отношений с нынешней администрацией Трампа. То есть уже существует реальность, где США является отдельным объектом, как и ЕС. Если год назад мы называли это коллективный Запад, то сейчас ситуация изменилась. Какие будут отношения, какова будет роль Виктора Орбана? Ну, когда мы называем, правда, кто мы, да, когда я, ну, не говорю коллективный Запад, потому что это какой-то путинский штамп кремлевский, да, говорим, когда просто Запад, да, то мы это обычно используем в контексте, где у них спильнее общие интересы, правильно? Правильно я говорю? Ну, то есть там в вопросе поддержки Украины, наверное, это позиция западных стран. И об этом, ну, на данный момент непонятно, какой курс будет администрации, но не думаю, что стоит рисовать перспективы какого-то чрезмерного радикализма в повороте внешнего курса, внешнеполитического курса Соединенных Штатов Америки при администрации республиканской Дональда Трампа. Ну, типа там выхода из НАТО, да, или еще какой-то такой їбаніни. Там же нещодавно приїздив пан Андрій Борисович до Лондона зустрітися із Залужним.
Ти чомусь не покривав цю новину на стрімі? Напевно, якраз перевіряв книжку на наявність крамоли. Ха-ха. Да, одобрял типа выпуск. Да, я видел. Ну, там такие фотографии, что-то там детям подарки привезли. Я не знаю, решил, что оно не стоит внимания. Я помню тот визит. Ну, я не знаю, с Залужным все понятно, в принципе, да. Было два пути. Но мы их не будем озвучивать, он выбрал второй. Всем привет, заказал 1000 от Вовчика, но я в Чехии. Вопрос, ее можно в казик депнуть? Кто-то уже пробовал, но была схема, говорят, через пополнение мобилы как-то потом деньги, как там, рефанднуть. Ну, короче, но вроде ее прикрыли. Рановато для каких-то мемуаров интересных. Да как сказать, президент писал прямо во время войны. Ну, как писал, это сборник его слов, цитата. Те гривнами донатить или рубли тоже принимаете. Все, что можно потратить, мы принимаем. Лучше всего в криптовалюте. Вот это самое вообще мякоть. Можно и лапти, и шаги, конечно, лапти. Канада будет американской или безлюдной. Ну да, вот это з Канади, це, конечно, повний крінж. Єдині мемуари, які я читав, це Маннергейма. Було цікаво рівно до початку опису боротьби за незалежність Фінляндії, а далі не читав, бо супер нудно стало. Ну я, блин, даже не знаю, что там. Там, наверное, первый этап это какой-то буквально еще чуть ли не гражданской войны. Тільки якщо казик належить комусь із наших нардепів, бля, я би депнул в слотике. Никогда не крутил, а за президентский я прям честь целку сбить, пацаны, давайте не это самое, не заигрываться с этой девственностью. Вы желаемое за действительное не выдавайте, оно не материализуется, ніхера, я вам говорю. А мені подобається, як українці зразу знають, як повернути схемку, щоб щось обналічить. Кожен в душе депутат, конечно, ну, с волками жить, по волчьи выть. Мемуары МакКонахи советую, да, все ими, блядь, заполнено. Трамп готовит выпуск для Саус Парк с Канадой. Хорошая шутка. Книга буде патетично-патріотичний нафталіновий передвиборчий буклетик. Ну, ты знаешь мое отношение к слову. Нафталиновый, Тарас. Но в целом я уже описывал, что я от нее жду, исходя просто из того, что уже писал Залужный в колонках Financial Times. Вася спрашивает, а стример девственник? А ты как думаешь? Блядь, стример стримит, ведет трансляции на тему политики. Если бывает девственник в квадрате, в кубе, то это я. Да. Самые крутые съемки с ТЦК проходили в Вышгороде. Там и огнемет в машину, и смех кинематографический, все на глазах полиции. И газ, да, это уже буквально какой-то, не знаю, список Шиндлера. Ну, ты знаешь, и праведники, да. Праведники — это директора заводов, да, которые там на бронь людей устраивают знакомых своих. Или праведники — это военкомы, которые за деньги раздают эти белые билеты. Ну, слушайте, это вроде же не в Вышгороде было, а в Киеве, нет? Или в Вышгороде все-таки? Я что-то сказал людям, что это было Болонь, и уже Болонь успели переименовать в сектор газа. Ну, це ж російське ІПСО, і знято в Москві, це понятно. Девственница. Блядь, мне потом скажут нахуй, что опять сальные темы на стриме разгоняются. Я понимаю, друзья, что основной инстинкт, но давайте без этого. Про это, я думаю, можно будет почитать в мемуарах Залужного. Там он обещает советы молодому поколению. А понятно, что молодое поколение, главное, интересует поебаться. Да, при украинской власти оставаться девственником невозможно. Ну, анальная девственность не считается. Вышгород, все-таки то был Вышгород. Так что Вышгород переименуется в сектор газа. Есть монашеский постриг, а стример принял политический постриг. Дісней-клубі. Український чос. Пора вже новини. Усе одно не куриш. Да, это правда, Buffalo Bill. Да я жду, когда мне как-то трохи, блядь, легче станет от снюса. По советам друзей приобрел. Ну, вы поняли. До вопроса, у кого лучше? Блядь, да вы заебали с своими дойками, блядь, и Яниной Соколовой. Нахуй, не пытайте меня никогда об этой хуйне. Внимание, зритель, темы касательно хуя или пизды обходятся стороной. Совершенно верно. И доек. Вообще всех вот этих половых каких-то признаков, да. Долбоеб прокомментировал Трамп новость о выходе в свет главного редактора Асін проекта Мольфар. Стрімер закинувся снюсиком, відмовляюсь. Перебувати на стрімі, доки не будемо порівнювати. Ні, ну пацани, дойки не надо. Дойки не надо. Дойки это что-то из разряда натуралов, блядь. Так а что не так с нафталином? Ты как-то рассказывал. Ну, я не знаю, просто термин этот, что он, блядь, вообще означает? Обычно используют его
Люди из специфической среды. Ты знаешь, я когда-то рассказывал, у меня был одногруппник, который постоянно вставал и вот резал правду мат, говорил, ёб да, блядь, в украинские влади сели, сука, нафталинові діди, це вже віддає нафталином. Ладно, похуй, неважно в целом. Политическое обрезание, это нам сделают. А что там твои качки? Блядь, я походу заморил тех 2 качок голодом от картошки. В картошке это калорий нихуя нет. А сейчас охуенно. Выжрали 2 из 3 25-килограммовых мешков комбикорма. Ходят. Я говорил, я купил газовую горелку. Думаю, снять, как я буду патрать качку. Ну, это полезный опыт. Думаю, каждый из вас должен уметь патрать качку. По пятничный май винтеркар будет, я хуй его знает, пацаны. Либо до, либо после Нового года нужно устроить неделю марафона стримов. Еще я хочу трекер для головы построить, для авиасимуляторов, потому что джойстик-то есть у меня, и полетать. Но кроме этого Вуконг. Вуконг планується, это однозначно. Цікаво, чи будуть від генерала такі поради? Я як краще відправлю його, чи піду сам, чи жити за Україну важче, чим помирати. Эх, я думал, как от армии косить, да. На Новый год зарежешь к столу. Ну, планирую вообще. Вчера пытался сделать, значит, рваную свинину. Рваная свинина звучит хуёво. Ну, пересушил, бо так получилось. Третього дня за порадою свідомих камрадів придбав новий потужний мегадевайс, анальну пробку Потужніч 3000. Коня в Red Dead Online я назвал Потужніч. Интересно потом узнать себе стоимость 1 кг качки. Золотая. Золотая. Однозначно золотая. Вот бы к власти жгучий молодняк пришел, чтоб ебали не так вяло. Та будут так же ебать, как ебали. Блять. Там розганяють тему. Ніби це Юрій Хованський підірвав Північний поток за наказом генерала В. Залужного. Очень смешно. Вчера мне пытались сделать рваную жопу. Отпетлял. Это тебя газом травили? Ты же говорил, что у тебя этот CRV. Это ты такой CRV, этот пердунок. Інвалідка. У генерала у книжці там буде гайд на те, як дімбільнутись із армії. Ну так і об этом. Нафтову кризу подолано. В Україні знайдено найбільше у світі родовище нафталиновых дедів. Кстати, насчет девственности. Существует мнение, что лучшими политическими деятелями являются кастраты. Да, тоже интересная мысль. Которые имели успех в управлении и работе с властью. По-простому, великие правители. То есть они уделяли внимание не на женщин или половую жизнь, а на изучение политики и ее принципов. Ну да, как в Византии, да? Не надо выдумывать Баффало Билл. Вроде бы он говорил про то, что с маленькими писюнами мужчины подвижные, им надо что-то добиваться и доказывать всем. А с большим писюном он только лежит и поглощает плоды всего хорошего в жизни. Это если говорить за Вольфовича, да, и его позицію. Команда Трампа заявляє, що планує продовжувати допомагати Україні. Це добре чи погано? Це добре, в смислі, бля. Зачем даже это спрашивать? Можна в наступному році курки. Я планую курок, але вже хуй його знає, що буде в наступному році. Я видел у соседей такие куры охуенные. Значит, курица, а у нее охуенно накачанные ноги, как у бегуна, здоровенные. Так круто выглядят, хочу таких кур. Honda Манкурт, да, было такое. Шпигель написал, что есть нахрюк, что Шольц хочет в Москву съездить. Ну, ты понял, новость так эволюционировала. Сначала было, что хочет созвониться, теперь уже говорят, что хочет съездить. Это интересно, кстати, что вот находясь в таком кризисе, можно сказать, политическом, да, дефиците популярности, дефиците поддержки, он делает ставку куда-то на туда, на дипломатии какие-то, на достижения дипломатические по этой линии. Либо, блядь, от отчаяния, либо не знаю, у него свое видение будущего. Хотя политтехнологически понять его могу. Я тоже, но выводы не знаю, какие из этого сделать. Большой хуй заземляет, якщо ты... Да, это как тот анекдот, да, про то, что земля усыхает. Может, начнешь английский учить, бабок нет. Говорят, что помогает вообще, блядь, жить, особенно в Украине. Конечно, Джахар Дудаев, ты полностью прав. Ну, слушай, ты говоришь, Хованский казав. Мы кому больше поверим, Вольфовичу или Хованскому? Може, якимось племінникам Шольца долю в Газпромі обіцяли? Може, реально, да. Після відставки включать туди. Бачив відео, де Кашин запитує Жирика про гей-клуби у Нью-Йорку. Я это видео хуй знает как видел. Это же легендарное про вот эту сперму через весь зал. Ну, Кашин это постоянно популяризирует, и, наверное, сейчас реально где-то пик популярности той истории про сперму, которая летела через весь зал. Солидно. Ну, тут интересен еще анализ Кашина.
Хотя, думаю, каждый об этом задумался, о том, что Жириновский пошел туда и, ну, и весь именно сосредоточился на этом процессе. Это, согласитесь, жестко. От отчаяния в том числе, но я вижу смысл в том, чтобы представить себя, чтобы поставить себя на конкретный перекур в текущий перекор, да, к текущему лидеру опросов и ястребу Фридриху Мерцу. И что может что-то откусить от АфД, БСВ, которые рассказывают, как Шольц спит и видит, чтобы Третью мировую начать, а они жестко за мир. Тоже верно. Наверное. Не знаю, как они там за мир. А так не надо денег. Вот Желток учил английский благодаря чат GPT. Просто надо настроить ИИ под учителя. Вот тебе личный репетитор и прослушивание, и написание научит. Ты думаешь? Не знаю, как там у Желтка, но, наверное, это хорошая мысль, Джахар Дудаев. Я ее приму к сведению. Понимаешь, просто вопрос вот этих обучений, за которые ты заплатил деньги, это же сильная мотивация. Бабки уже отдал, появляется какой-то элемент дисциплины. Да, это не то, что там, блядь, это единственный вариант выучить, да, просто тут вопрос дисциплинированности каждого. И отдельно. Амаз написал, что Германию спасет только альтернатива для Германии. Писали, что ее финансирует Кремль. Шольц решил примазать, конечно. Ты сам качок забиваешь или жинку заставляешь, да еще никого не забил. А как буду забивать, то буду сам забивать, конечно. А ей скажу, что качки улетели, блядь. Улетели. Яке відео крутіше? Ми з братом Назіфом чи сперма летіла через весь зал? Сперма летіла через весь зал, очевидно. Завтра бій Усика. Буде драка. Мій хуй твоя срака. Уже второй раз сегодня это повторяем. Завтра уроків не буде. Йдемо на медогляд. З собою мати аналіз Кашина в баночці. А чо не в коробке спичек? Мал секс, да вонюч, да? Да, не думал сделать крайний стрим в этом году с подведением итогов, типа топ-10 новостей за год, от которых я охуел. Ты знаешь, у нас был в прошлом году, ну, правда, не на Новый год, анализ всех новостей за год. Военный, на самом деле. И он доступен моим подписчикам на Патреоне. Наверное, я и в этом году так сделаю, но не уверен, потому что не то чтобы это какой-то хороший жанр. Ты их отпускаешь, когда они вырастают, как можно убить животное? Да куда ж ты его отпустишь? Оно ж, блядь, домашнее. И вот только его выпустишь, его тут же загрызет собака мгновенно. Или загонит сосед и завалит потом, а ты бабки потратил. Это ж свійська худоба, она создана, чтобы ее замочить и схавать. Цікаво, ого, 6 гривень. Да, 6 гривень это вообще потужно. За 6 гривен меня спрашивают, зачем мне бусы анальные на микрофоне? Это четкие. Это четкие. Причем спрашивает Настя. Настя, не все, что круглое на нитке, то анальные бусы. И 5 просто скинули. Ну, спасибо за эти охуенные 11 гривен. Хорошо. Цікаво просто. Якщо Трамп, ну кожен мислить в міру своєї розвращеності. Цікаво просто, якщо Трамп прийме рішення допомагати, то у якому форматі? Як бідон, коли заливає наших чинуш по 50 мільярдів доларів і дає 3 автомати на рік. З 2 роками патронів. Чи буде давати лише зброю? Якщо другий варіант, то з ким буде давати? Да то же самое будет, що ви. Ну, в плані, якщо будуть продовжувати підтримку, то по тем же, думаю, рельсам. И я их так не оцениваю, как ты оценил, что это завалка наших чиновников бабками. Щоб чат ПГТ навчив якимсь поганим словам, треба платну підписку купувати. Мабуть, дешевше вже вчителя наймати. А, ну, кстати, да, блін. По твоїй манері говорити досить добре просліджується, що Кашин повпливав на тебе. Мабуть, я намагаюся цього ізбіжати, но нікуди ж від цього не деться. Настя, чмо, иди нахуй, написал Толик Бабазавр. Ну, логично, зачем нас пытаться обидеть еще и, блядь, за 6 гривен? Это уже вообще куда-то ни в какие рамки. У Анастасии, возможно, профессиональная деформация. Не осуждаю без негатива и даже поддерживаю. Блин, как набросились на девчонку. Девчоночка. Темные ночи. Ну, не надо, наверное, скидывать бы, блядь, сейчас забанить. А мне нравится, что твои стримы вдохновлены Кашинскими, но это на самом деле не так. Ну, в плане, когда я начинал стримить, я Кашина не смотрел и стараюсь не смотреть, чтобы мнение не ангажировалось мое. Очень душевно, чтобы не повторяться невольно. Очень душевно выходит. Только не хватает моментов, типа очередной момент из советского прошлого. Ну, на то он и Кашин, что у него есть такие моменты про мошонку и вот эту пасту, которую ты перепостил. Когда внезапно для жителей страны спустя долгие годы обнаружили, что название одной из улиц в городе Яйцевск Новоуринской области носило имя комиссара и героя Красной Армии Мандавошкевича, расстрелянного в 1937-м. И, соответственно, название поменяли. А в итоге ей удивительным образом вернули еще дореволюционное историческое название Очкоплюйное. Хорошо.
Я із новин тільки ТСН гламур читаю. Це дуже вірно. Приветствую. Была у меня такая колонка. Как тебе фраза Пыни, пынявый, Пыни про то, что он Зеленскому убежище готов дать. Я убежище? Убежище готов дать. Да не знаю, блядь, ну клоунада это. Странно, що він не сказав, що він готовий йому камеру дати. В тюрмі, в смысле. Мене вразило, що і новини наївні паняньки в Фейсбуці ведуться на потужні хештеги. Вочевидь, коли не вперше створюється гучний, але пустий інфопривід на фоні серйозних проблем на фронті. Ти про от це послання нахуй? Ну, в смысле, про обзивання долбойобом? Сука, это Анастасія террористка, блядь. Понятно. Для мене вчора була новина, яка мене вразила, що у нас 1 літр соку апельсинового коштує 100 гривень або 2,5 євро. А у Італії 1,5 євро або 60 гривень. Не поняв, блядь. Літр соку апельсин... Так, подожди. Для мене вчора була новина, яка мене вразила. Що у нас 1 літр соку апельсинового коштує 100 гривень або 2,5 євро, а в Італії 1,5 євро, 60 гривень за 2 літра. Від такої новини мене чуть не паралізувало, я не просто вразило. Ну так там же где-то их выращивают, не эти апельсины в Италии. А в Украине апельсины нихуя не выращивают. Я думаю, в этом логика. Но я еще тот знаток апельсиновых соков и там политики ценообразования за литр апельсинового сока. Он порнуху одобрял. Видимо, реально русские женщины имеют влияние на мнение президента. Что там с порнухой было связано? Но я мимо ушей пропустил этот момент с порнухой. Зеленский назвал Путина долбоебом. Ну да. Ты что, долбоеб? Помните, как Геннадий Московин? Да, говорил. Щось всі забили, що я думаю, що роль кібербезпеки трохи перебільшена. Про неї багато говорять, але по факту назвати якісь реальні кейси кіберзагроз мало хто може. Наведу простий приклад. Коли ми прийшли в офіс президента, IT-команда показала дашборди, я хуй знаю, це щось із 2ча, да? З 1000 атак на день перевантаженням сайтів ВТД. Через 2 тижні ми їх звільнили і нічого не відбулося. Впродолж декількох місяців мы збирали новую команду. Да, ну ты знаешь, сам Федоров говорил, что Dia, она не является там какой-то базой, да. Мы просто берем данные из множества баз. А то, что их там спиздили, это проблемы этих баз, как я понимаю. Ну, конечно, все равно по нему удар как по апостолу цифровизации нанесен был. Приветствую, давно не заходил. Вот слышал, качков там каких-то собирались резать. Не, мы осуждаем такое. Путин сказал, русская сперма не хуже японской. Ага, назвали, а он сегодня по Киеву гатил. Ну, гатило, куда он денется? Зиля сам долбоеб. Да ладно вам. Орбан призвал помолиться за Трампа, пока он не вступит в должность. Чувствует, что могут прихлопнуть старого жулика или просто хайпит, причем нагло. А эти качки являются гражданами Узбекистана или Таджикистана? Таджикистан, точики. Гугли самый качка нация. Так у нас яблучний сік Галичина нормально коштує вже 100 плюс гривни. І молочка різко з відключенням подорожчала. Ну, є такий момент, а ви що хотіли, що буде краще. Я читав статтю на Financial Times, що Україна перемагає економічно Росію, так що терпіть. Тірпіц був такий корабель у Німеччині. Тірпіц. Ми терпіли знатні, так що з цим проблем нема. Ну це факти життя. Ми терпіли знатні, так що з цим проблем немає. Ну, важкі часи потребують дуже великого терпіння. Друзі, дуже ємко сьогодні вже все написав Микола. Забув, як звали користувача. Микола Богданенко. Микола Богданенко дуже притомну позицію вже на початку трансляції написав, да? Щось останнім часом газанюхи розплодились. Зелі навіть довелося припинити транзит газу. Ну да. Вентиль закрутили. А как же схема через Суджинский ГРП, там, блядь, контролировать газ? Неужели это оказалось хуйней? Тайпынев вчера сказал, что не будет продлевать договор по газу с Украиной. Это потому, что он от безысходности. И выдохнул через фор... А очень смешно. Хованский всосал весь газ. Что началось, блядь? Кислый борщ мне в стаканчик. Ну, в общем, друзі, люблю вас. Цілую в плечі і до зустрічі в понеділок. Бажаю вам новорічного вайбу. Новогоднего вайба, друзья. Уже можно говорить с наступающим, нет? Чмоки-чмоки, в общем.